Комплекс Море, 6 этаж, корпус 3, квартира 45,7 квадратных метров, 92-я. Такой вот вид открывается на горы шикарный, полноценная двухкомнатная, 350 тысяч за квадратный метр, минус еще дополнительные скидки, санузел, кухня, столовая, вот с такими видами. Получается 15 900, еще минус скидки за такую шикарную двушку в центральном Сочи, на Мамайке. Посмотрите, какой вид открывается с балкона. 45,7 квадратных метров. Вот такая красота. Мамайка, зелень, природа. Шикарный лот. Цена просто шок. Реально аналогов нет, друзья мои. Срочно звоните. Пока есть такие лоты. Обращайтесь. ЖК Море на Мамайке. Вот такая красота.